Данная ванная комната выполнена в стиле лофт. У нас есть столешница широкая, ширина 1,30 м, инсталляция. Короб инсталляции выполнен в керамограните 120×60, плита вертикально расположена, заусовочка под 45. Здесь на заказ заказали большое зеркало, оно будет 1,90 м шириной и 1,20 м высотой. Душевая стойка, ванная в черном керамограните. По бокам ванны идут коричневые вставки, парящий потолок, черный полотенцесушитель,